Takk fyrir að hluta. Так, ну что? Докладчики готовы? Докладчики готовы? Оппоненты готовы? Рецензенты готовы? Жюри готово? Время пошло. Итак, здравствуйте, дамы и господа, члены жюри и просто зрители. Меня зовут Антон, и я с нетерпением хочу вам представить решение задачи номер два «Упруга пространство" от команды гимназии номер 29. Итак, что же от нас хотят авторы задачи? Модель машины шаров, катящихся по растянутой мембране, используется для описания гравитации. От нас требуется исследовать динамику и поведение такой системы, а также ответить на вопрос, можно ли определить так называемую гравитационную постоянную для такой модели. Как мы будем исследовать эту задачу? Для начала исследуем материал, который мы будем использовать для, для нашего пространства. Вкратце исследуем все его основные характеристики. Далее положим на это пространство какой-нибудь объект и, и, и исследуем, что же оно сделает с нашим пространством. После чего увеличим число таких объектов до нескольких и посмотрим, как они будут вести себя в совокупности. Далее исследуем несколько интересных эффектов, которые мы нашли в нашей задаче. И наконец, в конце, мы подведем итоги и сделаем некоторые выводы. Итак, для начала вкратце исследуем материалы нашего пространства. Значит, для этого исследования брали образец нашей ткани, закрепляли его с одной стороны и растягивали с другой. Далее мы попросту исследовали зависимость удлинения нашего материала от приложенной силы. Э, основываясь на том, что наша зависимость получилась линейной, в случае чего мы можем это доказать, э, мы предположили, что она подчиняется закону Гука. Далее, используя несложные алгебраические преобразования, мы получили, что из этой зависимости можно получить такую вещь, как эффективный модуль Юнга, мы назвали именно так. Суть этой величины это произведение модуля юнга на толщину. Это избавляет нас от необходимости определять ее, что довольно неточно. В наших экспериментах она получилась равна вот такому значению. Э, теперь рассмотрим наше пространство. Для начала немного, э, немного теории. Итак, э, допустим, мы положили туда что-нибудь. Теперь выберем небольшой кусочек нашего пространства на цилиндр, в цилиндрической системе координат на расстоянии от центра Он будет иметь размеры DR и RDF, соответственно. Э, теперь рассмотрим, какие же силы действуют на него. На него действует натяжение в радиальном направлении со стороны его соседей, которые направлены немного под разными углами, имеют немного разные модули. Также на него действуют силы в тенденциальном направлении, которые имеют свою равнодействующую направленную назад по радиусу, и, наконец, его собственный вес. Записывая проекции этих сил на радиальную и вертикальную ось, мы получаем уравнение нужное нам для описания нашей формы. Здесь вы видите то, что у нас получилось. В частности, мы исследовали, э, мы исследовали зависимость э, э, диаметральной формы сечения нашего пространства от координат. Здесь вы видите э, практические результаты, а также теоретические расчеты. Э, теперь давайте положим на наше пространство еще что-нибудь. Здесь вы видите демонстрацию того, что будет происходить. Отметим, что траектория шарика в принципе, эта окружность, а так в точности ею не является. Дабы это доказать, придется вам продемонстрировать траекторию, поэтому мы решили не использовать подход к описанию видео. Итак, изучив огромное количество траекторий, которые мы наблюдали в нашем пространстве, мы пришли к выводу, что, в принципе, все из них похожи на такую конструкцию из эллипсов, их три, которые, наверное, можно представить в суперпозицию движения какой-то эллипсоидной траектории, а также движения самой этой эллипсоидной траектории по окружности. То есть, скажем, что она вращается. Первую часть мы будем характеризовать прилетом Т обращение, а вторую угловой скоростью омега. Итак, для начала зададим какие-то начальные параметры в нашей, в нашей, задаче, такие как расстояние до объекта R, прицельный параметр B и также скорость, направленная против этого расстояния. Итак, начнем. Для начала мы следуем зависимость двух еще представленных величин от скорости движения. Как видите, конечно, графика объясняется довольно легко. Чем больше скорость, тем на большую орбиту выходит наш шарик, поэтому вращается медленнее и угловая скорость падает, а период обращения возрастает. Также мы вспомнили, что у нас тут конструкция из трех эллипсов может попробовать доказать, что это будет всегда. Для этого мы проверим такое отношение, как отношение периодов обращения самой траектории и периодов отношения периода отношения обращения по траектории. Здесь вы видите результаты таких оценок. Как видите, отношение это равно 0,7 в данном случае. Далее зависимость пара э э э этих двух величин от прицельного параметра. Опять-таки, качественная зависимость объясняется довольно легко. Э э когда мы увеличиваем прицельный параметр, мы увеличиваем размер нашей начальной орбиты, поэтому шарик вращается дольше. И опять-таки мы видим, что угловая скорость падает, а период обращения по орбите растет. Опять проверяем уже вышеоговоренное э отношение. Здесь равно равно 0,72. И, наконец, разные расстояния от центра. Ну и, как и в предыдущих случаях, здесь качественное объяснение не заставляет себя долго вникать. Когда мы увеличиваем расстояние, мы опять увеличиваем расстояние от центра, больше расстояние от центра, меньше скорость, медленнее траектория. И опять оценим наше вполне известное отношение. А теперь внимание. У нас оно получилось, что во всех случаях оно примерно равно 2 трети. Что означает, что на каждый, что когда шарик обращается по эллипсу три раза. сам эллипс проходит ровно один оборот. Действительно, у нас получается, что все шарики движутся по э, трехэллипсным, так сказать, траекториям. Э, далее мы решили изучить зависимость э, траектории от разной массы шариков. Для начала мы попробуем шарики, которые масса гораздо меньше массы груза в центре. Э, как, как говорит качественное объяснение, в принципе, зависимости э, от особо, э, особо резкой быть не должно. То есть масса, по сути, не должна влиять. Мы решили это проверить. Несмотря на то, что масса отличается в 7 раз, как видите, траектории довольно схожи за вычетом погрешности. Поэтому мы можем сделать логичный вывод, когда у нас есть масса, которая гораздо меньше массы грузов центра, мы, э, мы можем считать, что она не влияет на наше движение. Однако, как же быть с массивными телами, которые массы примерно эквивалентны? Для начала скажем, что, увы, никакое теоретическое описание для данной проблемы нам придумать не удалось, ввиду того, что мы попросту не смогли найти аналитическое решение. Однако... Мы решили, что как бы задача, любой задачи для двух тел да. должна существовать точка, например, центр масс, в которой, которая будет э, оставаться примерно постоянно, в постоянной точке, независимо от того, как движутся объекты в этой системе. Например, когда объекты столкнутся, они столкнутся как раз в этой точке. Мы это и проверили. Итак, здесь видите то, что мы получили. Мы разводили шарики разных масс на одинаковое расстояние от центра и отпускали. Далее мы проверяли зависимость координаты, в которой они встретятся, от центра. Как видите, зависимость довольно хорошо можно аппроксимировать линейной. Более того, коэффициент наклона интересно, что получился как раз такой, который мы можем посчитать, если предположить, что это действительно центр массы. Вывод: мы можем использовать такое приближение, причем довольно с хорошей точностью. Давайте попробуем теперь описать это все теоретически. Итак, представим, что наш шарик в, в какой-то момент времени движется в таком направлении. Какие силы действуют на тело? Стандартный вопрос. Для начала на него действует сила собственный вес, сила реакции опоры, также сила трения покоя, сила трения качения. Попросту записывая проекции этих сил на разные оси, их три, а также добавляя его и моментов, чтобы шарик у нас катится, мы получаем все необходимое для того, чтобы писать траекторию. Здесь вы видите результат того, что у нас получилось. видите, модель находится довольно хорошо. Тут просто без комментариев. Также, как и сказал один известный человек, аналогии многое объясняют. Поэтому давайте попробуем рассмотреть вообще, как, сколько далеко заходит э, глубина этой задачи. Для начала представим себе такую ситуацию. Допустим, шарик катится по горизонтальной поверхности со скоростью V. Каждый знает, что за это время дельта он проедет всем известное расстояние V дельта Однако давайте наклоним наше пространство. Очевидно, что в принципе за, по поверхности он пройдет тоже расстояние. Однако пространство наклонено у нас под углом, поэтому в двухмерной системе координат, в которой живет наша планета, ей кажется, что она прошла меньшее расстояние. Что же получается? Гравитация, которая искривляет и наклоняет наше пространство, как будто бы его, э, как будто бы замедлило движение шарика. Довольно интересно. Также поскольку у нас такой интересная особенность, как гравитационные волны. Это возмущение гравитационного поля, распространяющего скоростью света, предсказанная общей теорией относительности и также косвенно подтверждающий тем фактом, что когда две звезды тесно связаны, вращаются друг к другу, друг друга, они постепенно сближаются, в результате чего теряют энергию на потерю этого излучения. А теперь вспомним обратно нашу задачу. Итак, у нас есть какая-то система тел, которая вращается друг к другу, друг друга и постепенно сближается. Очевидно, что это происходит из-за всяких диссипативных процессов. Давайте же их изучим. Очевидно, что это будет сила трения качения. Итак, когда наш шарик катится, он перед собой проминает часть поверхности. Очевидно, что поскольку наша поверхность не абсолютно невесомая, не абсолютно упругая, она не будет успевать выпрямляться сзади. Поэтому сила реакции опоры будет направлена немножечко назад, из-за чего и возникает тормозящая сила и момент силы трения качения. Однако вот шарик укатился, а что же останется с пространством? Очевидно, что оно не сразу вернется в положение равновесия, но будет колебаться. Это понятно. А теперь вопрос. Э -э, попробуем засечь эти движения. Стоит отметить, что, э -э, как и в реальной жизни, э -э, гравитационные волны в нашей задаче невероятно сложно засечь, потому что они имеют очень маленький порядок, и огромное число ученых бьются, чтобы их засечь, и, и то у них вот, чаще всего получается, что у них всего лишь погрешности экспериментов. Мы решили попробовать сделать что-то что подобное. Итак, здесь координаты график зависимости координаты какой-то из точек э, пространства от времени. Э, как видите, первый раз мы видим большое снижение, потому что на ним прошло наше тело. А вот что происходит дальше? Наверное, это и есть наши колебания. Также мы попробовали выяснить, э, сможем ли мы предсказать эти волны в теории. У нас же есть общая теория пространства. Вот мы ее используем. Здесь вы видите результат такой симуляции. Отмечу, что здесь волны очень сильно увеличены, так как наша модель все-таки это позволяет. Поэтому. Поэтому здесь вы видите их наглядно. В реальности, реаль... реальности их действительно сложно разглядеть даже в нашей модели. Итак, подведем итоги. Для начала ответим на вопрос: действительно ли это гравитация. Здесь, вы для доказательства, видите график зависимости ускорения пробной частицы от расстояния, помещенной в наше поле. Как видите, зависимость сложно назвать э, обратно пропорциональный квадрат, поэтому, увы, вы можете сказать нет. Однако, давайте попробуем предположить, какой экзотический материал, например. Нужен, чтобы наше пространство все-таки заняло нужную форму, и у нас появилась гравитация. Мы, э, здесь вы видите график зависимости технического напряжения такого экзотического суперматериала от, от относительного удлинения. Как видите, что, что лишь подтверждает мои слова, его очень сложно найти, и мы такой не нашли. Вот. Поэтому вы гравитацию количественно описывать нам не удалось. Однако, все-таки попробуем. Э, Все-таки попробуем найти гравитационную постоянную. Для начала докажем, что частные силы на произведение масс не зависят от этих самых масс. Для чего строим вот такой вот график зависимости этой величины от расстояния для разных масс-грузов в центре и разных, и, и разных масс грузов вращающихся. Не, нельзя сказать, что они абсолютно точно скользятся, однако графики лежат довольно кучно, что позволяет использовать нам такое приближение. Далее... Как, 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 как защищали великие, мы предполагаем, что значение какой-то характерной функции нашей, которая определяет форму вот, так, вот этого графика, в какой-то характерной точке равно единице. И ведь действительно, в точке r равно единице, единица на r квадрат равно единице. Также отсюда следует размер, э, раз, э, значение нашей размерной константы. И, наконец, все, что осталось, это и есть наше гравитационное постоянное. И, наконец, ответим на главный вопрос задачи. Можно ли количественно описывать гравитацию с помощью эластичного пространства? Ответ нет. Однако, можно ли делать это качественно? Да, да еще как? Мы можем даже описать это теоретически. И, наконец, э, можно да, ли... Прошу прощения. Можно ли вообще описывать аналогии общей теории относительно с помощью эластичного пространства? Тут Ан ответ Антон, тоже да. Время ваше. Ну, нет, все, спасибо за внимание. Спасибо. Так, ну к обсуждению команда 10 классов, лица этой группы.